Этот самолет попал в книгу рекордов Гиннесса как самый большой пассажирский авиалайнер в мире. И вот как он выглядит внутри. На борту изящная винтовая лестница соединяет два просторных этажа. Даже в эконом-классе пассажиров ждут высокие потолки с декоративной подсветкой, а в бизнес-классе кресла, раскладывающиеся в полноценные кровати. Но главное сокровище – первый класс. Там у вас будет личная кабина с раздвижными дверцами, полноценная кровать, косметика от люксовых брендов и даже душ на высоте 10 тысяч метров. А еще настоящий бар с крепким алкоголем и закусками прямо в небе. Лайк, если мечтаете хоть раз полететь на таком самолете.